Тоненьке На Вулиці дощ. Передали, що йде ураган. Приїхали. Хороші погодні умови. Три дні буде отели дощ. Настів каже, що в цьому регіоні ну, не буває такого, що там ураган бешений І там кришу зносить чи що. Такі соуси. Спеціаль для цього хлібчика. Пробую, да? Не знаю, що то воно таке. А що это? А, цибуля. Ммм, така сладка цибуля. чому це за Так, <реку> да. Він все знає. Він же не з дикого лісу, як я, не? це індійський ресторан, ждемо щось. ким буде заказувати. Um, chicken teak and Я want a lamb. Okay. Я взяла вот такая индийское пиво. Бутылка 650 миллилитров. Называется Тадж, Тадж Махал. Он сказал, что бутылка большая. Я думала, 0,5. Ну, так нормальная. Ну, потому что тут все такие маленькие обычно. А тут сколько? Стивен взял такое. Ну, оно вкуснее нам. 355 миллилитров. Обычно, ну, вот такие бутылочки маленькие. Я думала, ну, наверное, большая. 500. Она а 650. Ну, ничего. Ну, сейчас принесли нам. Да. да, ну, да? Да, окей. Да, okay. Какие-то пирожки. Виглядять ужасно. Не хотіла їсти, ду... думаю, раді вас спробую. Воно таке, ви жирне, виглядить жирно. Така начинка. Патейта and... ну, зелений горошек. Mm. Так і не бога. Что там корица, что чувствуется. Культурное заведение. Все культурненько. Стив был в этом ресторане много-много лет назад. Нет, фую. I remember from all those years ago. Пыталась, mm -hmm. -а. сколько год назад, это, даже 7 или 8 год назад. Они сюда ходили с коллегой. Це ресторанчик. Чи інтересний факт вияснився. Оце ж пішов дощ. Покажу вам. Людей не було, поприходили. Наче все дощ. Я ж кажу, Стівну, на даже докупі зонтик нам. Він Думаю и думаю, а потом он его яка синит и он мне говорит. Ты представляешь? у Меня говорит есть в машине зонтик и я его купил. Кажи, вот здесь, где мы сейчас живем. Нам что-то не Так быстро они приготовят. Подозрительно. Афганец. <реш> Бараник брат попросила салат. Я ну я, не салатика. Стивен пришел салатика взять. Вот это хлебчик. Сюда макается. Кусается. Ну, все то есть, ресторан есть, рис такой. ресторан, что мы были в этом на своей вкуснейше. А, про зонтик же. Он говорит, представляешь, у меня уже зонтик в, этом, в багажнике, в машине. И он действительно там всегда лежит, дежурный. Он говорит, я его купил, спросила, 8 или 9 лет назад. И машину он здесь купил. Тоже 8 или 9. А, ты же когда купил машину, то, наверное, тогда и зонтик купил. 8 лет. А он говорил, что машине 7 лет. Ну, короче, как там одно время, он тут даже жив, когда-то. Он рассказывал, что он жив тут. Что-то по работе несколько месяцев, пять месяцев он тут жил. Прикиньте, это такое совпадение, да? А, говорит, а я спрашиваю, а ты думал, что ты когда-нибудь будешь здесь жить? Ну, не, никогда. Тикен масала. Что с тебя, Ну, вот. Все, он тоже согласился, что лезет лучше здесь это... Ой. Thank you very Спасибо, салатик. It's okay. Oh. Салатиком мне лучше. I'm not sure this is the same place. Да? Мне кажется, что я не уверен, что это тут, тот самый ресторан. This is good. А что это? Не спиздно, а в его, непонятно. Короче, мне дуже нравится. Мне всегда кофе. Хоп, всегда. Таджи махал. таджимахала. Я буду салать. Выглядит ресторанчик симпатично. Но еданой дуже. Навіть на салат і горкі огурці. Ну вони гарчат. Такий індійський ресторан. У мене денчик в дощ не хоче виходити на вулицю. Я думаю, дивимось буде какати три дні. Такий дощ виходить, не знаю. Что уже Короче, вот столько мы нажали. Тут 67, 31.